друзей Марина Дякина и Анна Малько. Микрофоны у вас включены? Сейчас проверим. Да. Всем привет. Да. Ну, попробуем. Смотри и сделай шаги туда, где мы и где мы не были. Поцелуй и руку возьми и посмотри, что мы наделали. На-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на. Кто-то стал, а кто-то никак не может стать, когда захочется. Кто-то спал, а кто-то не мог, когда беда и одиночество. Северный ветер, северный ветер, северный ветер, северный ветер. Мир стал на колени, стал на колени после удара. Этот мир
Спасибо.